Крошку ангела в сочельник Бог на землю посылал. «Как пойдешь ты через ельник, — он с улыбкою сказал, — елку срубишь, и малютке самой доброй на земле, самой ласковой и чуткой, дай как память обо мне». Скоро праздник Рождества, к которому мы приближаемся с обновленными мыслями и чувствами. В эту пору живем в ожидании чуда, волшебства и с особой верой ждем таинства, чудодейственной силы, дарующей особую благодать. Мы в ожидании встречи с Богом. Под перезвон колоколов забьется колоколом сердце, и от судьбы своей не деться, от Рождества волшебных слов. Родник небес, тех слов исток, они из пламени и света, и в мире, и в душе поэта, и в слове возродится Бог. Колдуй же, вьюга чародей, твоя волшебная стихия преобразит в миры иные всю землю, город и людей. Встречаться будут чудеса так запросто в толпе прохожих, и вдруг на музыку похожие людские станут голоса. На музыку похожие людские станут голоса, голоса, желающие мира, добра. Мира, добра просят и великие умы, рожденные на долгом пути человечества к приближению Бога. Михаил Юрьевич Лермонтов, Федор Михайлович Достоевский, Антон Павлович Чехов, Александр Куприн, Максим Горький, Михаил Зощенко, Николай Лесков, Борис Пастернак, да вся плеяда литературных гениев оставила нам удивительные рождественские истории, призывающие к добру и милосердию. Это где-то и когда-то случилось. Именно это случилось как раз накануне Рождества, в каком-то огромном городе и в ужасный мороз. Мерещится мне, был в подвале мальчик, но еще очень маленький, лет 6 или даже менее. Этот мальчик проснулся утром в сыром и холодном подвале. Одет он был в какой-то халатик и дрожал. Дыхание его вылетало белым паром, и он, сидя в углу на сундуке, от скуки нарочно пускал этот пар изо рта и забавлялся, смотря как он вылетает. Но ему очень хотелось кушать. Он несколько раз с утра подходил к нарам, где на тонкой, как блин, подстилке и на каком-то узле под головой вместо подушки лежала больная мать его. Как она здесь очутилась? Должно быть, приехала со своим мальчиком из чужого города и вдруг захворала. Напиться-то он где-то достал в сенях, но корочки нигде не нашел и раз в 10 уже подходил разбудить свою маму. Жутко стало ему, наконец, в темноте. Давно уже начался вечер, а огня не зажигали. Ощупав лицо мамы, он подивился, что она совсем не двигается, и стала такая же холодная, как стена. «Очень уж здесь холодно», — подумал он, постоял немного, бессознательно забыв свою руку на плече покойницы,
Потом дохнул на свои пальчики, чтобы отогреть их, и вдруг, нашарив на нарах свой картузишко, потихоньку, ощупью пошел из подвала. Маленький герой рассказа Михаила Федоровича Достоевского «Мальчик у Христа на елке» из ада перемещается на землю. Он смотрит на мир испуганными глазами, ведь не был готов к встрече с реальностью. Здесь стук и гром, свет и люди, лошади и кареты, и жуткий мороз. Мерзлый пар валит от загнанных лошадей из жарко дышащих мордых. Сквозь рыхлый снег звенят об камни подковы. И все так толкаются, и, Господи, как хочется поесть, хоть бы кусочек какой-нибудь. И так больно стало вдруг пальчиком. Город в ожидании Рождества. В ожидании рождественского чуда люди охотнее помогают обездоленным и нуждающимся. Но замерзающий мальчик на предрождественских улочках незнакомого города не находит сочувствия ни в одном из людей. Вокруг веселья, сладости, куклы, а он встречает безразличие, дикую грубость, насилие. Всю боль и растерянность маленького героя чувствует и читатель. Вдруг забежал сам не знает куда, в подворотню, на чужой двор, и присел за дровами. Тут не сыщут, да и темно. Присел он и скорчился, а сам отдышаться не может от страху, и вдруг, совсем вдруг, стало так ему хорошо. Ручки и ножки вдруг перестали болеть, и стало так тепло, как на печке. Вот он весь вздрогнул. Ах, да ведь он было заснул. Как хорошо тут заснуть. Людское равнодушие и жестокость губительны. Малыш замерзает на улице. К утру его маленькое тело находят за дровами в подворотне. Маленькому, обездоленному человеку не нашлось места у разукрашенной земной елки. Но есть чудесный мир, в котором для невинных, обездоленных душ есть место, где тепло, уютно и горят огни. Огни изумительной, нарядной елки. О, какой свет! Ох, какая елка! Да и не елка это, он и не видал еще таких деревьев. Где это он теперь? Все блестит, все сияет, и кругом все куколки. Но нет, это все мальчики и девочки, только такие светлые. Все они кружатся около него, летают, все они целуют его, берут его, несут с собою. Да и он сам летит. И видит он, смотрит его мама и смеется на него радостно. «Мама, мама! Ах, как хорошо тут, мама!» — кричит ей мальчик. И опять целуется с детьми, и хочется ему рассказать им поскорее про тех куколок за стеклом. «Кто вы, мальчики? Кто вы, девочки?» — спрашивает он, смеясь и любя их. «Это Христова елка», — отвечают они ему.
У Христа всегда в этот день елка для маленьких деточек, у которых там нет своей елки. В мире Христа мальчик соединяется со своей матерью. Здесь ему рады, и невинная душа согрета любовью. И тогда каким-то чудом с неба звезды сорвались, и, сверкая изумрудом, в ветви елочки впились. Елка искрится и блещет, ей небесный символ дан, и восторженно трепещет изумленный мальчуган.